ребят. Итак, у меня очередное обновление. Как бы недельку назад я себе купил Ригу, а вот на этой вот недельке я взял себе кое-что поинтереснее. Оп! И на этот раз это не мотоцикл. Короче, я решил себе взять нормальный, наконец-таки внедорожник. Я уже очень давно думал о покупке машины. И вот, собственно говоря, зацените. Вот она, Kia Sportage. Собственно говоря, 2018 год. Это вам не халамбала. На самом деле я пижу, я просто заехал другу в гараж, чтобы починить генератор на моей диверсии. Ну, а мені це по приколу. Итак, ребят, в общем и целом, продолжаем тему про диверсию. Проблемка такая, то что в моторе я обнаружил непонятный сток, и я уже начал креститься, пугаться, думать уже, что вообще, собственно говоря, случилось, и хвататься за голову. Какого хрена мотоцикл 2002 года с минимальным пробегом уже издает такие звуки из двигателя. Месяц назад я заехал до своего кента, и мы вместе с ним обнаружили то, что чуть по чуть стучат подшипнички в генераторе. Вот. Но это, в принципе, проблема, думаю, не особо сильно страшная. Подшипники можно купить абсолютно в любом магазине. И, собственно говоря, сейчас я потихонечку снимаю уже сам генератор, чтобы мы там спокойненько добрались до подшипников, сальников, всего остального, что уже мы там в будущем будем менять. В общем и целом, на данный момент я открутил 3, и здесь еще вон там третьих крепежных болта. Сейчас потихонечку будем это все дело пытаться снять. Он уже гуляет там так себе. Опа! Так, оп! Все это дело сняли. Чуть по чуть подсыкает, кстати. Вон там. Сальник тут, кстати. Мы разобрали сам генератор. И, собственно говоря, из-за чего был стук, из-за чего была проблема. Вот. А конкретнее из-за вот этого подшипника. В общем, мы выяснили то, что подшипник сам, можно сказать, в очень хорошем состоянии, но фишка в том, то, что его посадочное место, вот оно, сделано свободно, именно с завода оно так сделано. Вот. И для того, чтобы подшипник с одной стороны легко вставал, собирался, то есть, понятное дело, здесь конструкция сделана вот так вот, все это сверху надевается, вот, я уже сейчас собирать не буду, и также, в принципе, просто снимается. Кстати, сняли мы его без усилий. Так вот, в общем, этот подшипник вставляется в посадочное место. И здесь с завода даже предусмотрен такой зазор неплохой. Но для того, чтобы он туда-сюда не юзал, то есть не ходил, здесь специальная такая выемка есть для него. И специальный такой стопорочек. То есть он его фиксирует в одном положении, собственно говоря, вот это вот, можно сказать, такая деталька в пазона, вот. И благодаря этому подшипник сидит плотно. Со временем, понятное дело, она чуть-чуть расходилась, и подшипник начинает чуть по чуть гулять в посадочном месте, именно стучать на маленьких оборотах. Единственное, что мы сейчас можем сделать, это просто разогнуть эту вот железочку, этот стопорок. Вот он. Оп. Вот он, этот стопорок. Мы его сейчас чуть разогнем, просто чтобы подшипник сидел чуть плотнее в своем посадочном месте. И, в принципе, это должно полностью убрать стук. Хорошо. Кстати, ответный подшипник себя чувствует тоже здесь довольно-таки прекрасно. Сальники здесь, уплотнение, все, кстати, живое, все в хорошем состоянии. Мотоцикл, еще раз говорю, 2002 года. Вот. И как бы он привезен из Европы буквально в этом году. И в общем и целом состояние у него тоже довольно-таки хорошее. Так что я еще был удивлен, почему вообще двигателя посторонний звук. Видимо, это проблема такая, текущая, здесь ничего страшного нет. Так что сейчас мы попробуем собрать это все дело уже по новой и посмотреть, получится что-нибудь или нет. Итак, с генератором мы, в принципе, уже закончили. Но у нас еще есть вторая проблема с этим мотоциклом, то есть есть подозрительный звук из натяжителя цепи ГРМ. В общем, мы сейчас решили его снять, чтобы посмотреть вживую, то есть глянуть, что с ним вообще, как творится, и отревизировать. Сняли сам натяжитель цепи ГРМ, и смотрим вообще, в каком он, собственно, состоянии, что там с ним. Еще хода дофига. Ага. Где-то миллиметров 7 точно есть хода. Канавки в хорошем состоянии. Куда не уходит. Скорее всего, просто момент настал такой, что цепь чуть-чуть начала подтягиваться. И он просто куда-то заскочил здесь. И до конца не может защелкнуть. И поэтому он начинает вот так вот люфтить.
Ну, типа переходной момент, да? Да, вот да, я да, так это думаю. просто переходной момент. Скорее всего, она пропадет, этот звук. Получается, за все время существования, да, на 3 деления он опустился. Мгм. Вот сейчас, вот, видно отсюда, ну, на камеру, наверное, ничего не увидишь. Где, видишь, где светлее риски? Мгм. Вот получается, раз, вот это, наверное, был заводской момент, когда его сюда только поставили. Вот 2. А вот он переходной, вот он только-только начал упираться уже на следующую ступеньку. Ага. Только-только, но вот он сейчас еще сидит на ней. На второй. На третьей только-только начал. Короче, точно так же, как я тебе, помнишь, объяснял на Ну бумаге. да, то, что он, скорее всего, просто сейчас переходит из одного в другое. Ему и там мало, и тут недостаточно. И из-за этого чуть цепь не натянута. Ставить его вот так. Закрепляешь, пружинку вставляешь. Ну, тогда сейчас все это дело мы собираем Вставляем. и вставляем потихонечку. Итак, в общем и целом, мы уже установили здесь генератор, как вы можете наблюдать. Уже установили сам, вот он, пожалуйста, оп, фокусируйся, натяжитель цепи ГРМ. Ну и сейчас будем, собственно, его заводить и вообще смотреть, есть ли какой-нибудь эффектик или нет. Ну и, собственно говоря, сам результат. Мы решим... Бля, хорошо хоть вырезать можно, а? Сука.